Hello! 4 часа дня и мы сообщаем, конечно же, что мобильно передвигаемся по самому интересному И вместе с вами будем узнавать, как правильно искать попутчиков в интернете Ой, сколько украинцев еще месяца ездят разом из Бла Блака. А еще, как правильно проверяется подлинность э, с отзывов на ресурсе Мы об этом говорим, продолжаем говорить с нашим прекрасным гостем Алексей Лазаренко, керемник проекта Блаблакар в Украине Це сервіс організації спільних поїздок автомобілем, завдяки якому водій та пасажир знаходять один одного та розділяють між собою вартість поїздки. Сервіс офіційно представлений у 19 країнах світу. Привет Молодцы тебе, меня, Шарст. Привет, Шарст. Слушай, а правда ли или легенда, что ваш сервис вообще э, начинался с Рождества, когда один из студентов не мог найти себе э, поезд или да, маршрутку, да. чтобы доехать до своего дома ну, и отметить Рождество? А, история, она на самом деле только что да, прозвучала. Один из основателей, Фред Мазелла, он действительно не мог добраться э, домой, э, когда возвращался там, с, из своего университета. И он обратил внимание, как много проезжает мимо машин, в которых сидит один водитель. А? И Ау. вот чуть, чуть ли не пробки, да, но все ездят по одному, и там, как лампочка на над головой. А почему? Угу. А, надо, я, у меня есть деньги, я могу да. скинуться на бензин, я еду в том же направлении. Плюс еще и не экологично это а, Да, и очень угу. не экологично. И сейчас Плаблэкар вот в Европе там, выигрывал уже два года подряд а, призовые места, как... А, а, сервис, который помогает, способствует существенному сокращению выбросов СО2, потому что вот. у нас средняя заполняемость автомобиля, она близка к трем человекам, в то время как в среднем по Европе, это, по-моему, там 1,2 или 1,5, что-то такое. То есть мы как минимум в два раза увеличиваем загруженность автомобиля, и водители э, очень часто становятся пассажирами на нашем сервисе. А, О, а взгляд, это потребно потрібно над своим профайлом, для того, чтобы а, он Да, это очень-очень важно, и, в общем-то, даже вот по нашим исследованиям, чем а, больше информации в профайле, тем выше шансы, и вот пустой профайл, да, человек зарегистрировался, не добавил mm -hmm. фотографию, там, и взял какие-то минимум данных, а, у него на 70% меньше mm -hmm. стать пассажиром а, или водителем, а, в общем, быть попутчиком, mm -hmm. чем у того, у которого профайл полностью Я заполнен. Я уже выявляю профайл, это а девчина, публикует Понтышки там, с каченными губками, а голыми а а и тут пря Прям со со совсем так нельзя сделать, потому что все проверяется, если мы видим, что фотография однозначно там, угу. не, не этого человека, то ее просто не пропускают. После каждой поездки пассажир при оценке водителя не да. только оставляет ему оценку, но и оценивает его водительские качества. И таким образом у нас формируется э, репутация у водителя, да. и в конце концов, если там поступает регулярные mm -hmm. жалобы, что этот водитель там mm -hmm. с ним лучше избегать, да, поездок с ним, то в конце концов он mm -hmm. исчезает и все как раз по файлы да. людей. Конечно же, нам видно, вы вообще просматривали поездку, mm -hmm. вы, вы общались с ней, вы писали это, этому человеку, этому водителю, нам, нам все это видно. И mm -hmm. если мы видим, что человек оставил комментарий, отзыв водителю, и при этом он даже там не просматривал, не искал mm -hmm. его поездки, mm -hmm. он не связывался oh. с ним через систему сообщений, ah, конечно, понятно. нам все это видно, и мы понимаем, что это фейк, и мы... И вы а, блокируетесь в таком. Случае. А, Можем отправить предупреждение, что, дружище, первое предупреждение второго, второго раза не будет. Самое время, наверное, тогда узнать у наших гостей города, да, и жителей, и вообще украинцев, украинцев. как часто они пользовались бла-блакаром, на каком уровне бла-бла, они находятся сейчас. Что такое бла-блакар? Мережі таксі кіт інтерв'ю по поводу яких-то тачок. Коли ви шукаєте в інтернеті, куди б вам поїхати, з ким щоб вас тут підвезли. Коли не обов'язково користувалися цим сервісом? Ні, не користувався ніколи. Не використовувала, але збираюся. Ти чув негативні або ж позитивні відгуки про цей сервіс? Негативні було пару. Були тільки позитивні відгуки. Знайшли спільну мову, змогли познайомитись і доїхати до точки призначення. Як правильно підібрати попутника? Познайомитись з ним. Головне, щоб не маньяк був з інтелігентом. все одно можна чим Ну, по рейтингу вроде бы. Подивлюсь в зоне людина. Друзья пользовались. Ну, все говорят, что это круто, потому что если тебе надо уехать из города или куда-то в другое место, ну, буквально пять минут, и ты едешь. А ты, кстати, с помощью своего сервиса подбираешь людей? Также помогаешь им Да, у меня уже довольно-таки прокачанный профайл. Я регулярно езжу. скажу, что я очень много. Значит, mm -hmm. частише куда ездишь? А, ну, последний раз я ездил в Одессу, а также езжу иногда между Москвой и Киевом, и езжу в том числе по Украине, например, там, в село к бабушке и обратно. Oh, как а не часто была блокара для того, чтобы поехать в Иншу-Украину, например, в Европейскую Украину? А, да, довольно-таки часто, а, но все-таки 95%, даже, наверное, 98%, mm -hmm. это поездки внутри страны, и это касается не только Украины, а, в общем-то, практически любой страны, где мы присутствуем спасибо тебе большое за то, что ты к нам пришел. Спасибо вам за приглашение. Спасибо за твои советы, потому что теперь и вправду мы будем знать и не позволим себя обманывать. И действительно будем активно писать всюду, чтобы, чтобы нас не обманывали. Ты хитша. Заряжается креативным паном и бомбичным идеям разом с новым Нескафе Треводному Коконат Микс на стартап-шоу на М1. Далее порция инновационных проектов, которые программировали на весь. Например, обувь, которая самостоятельно матывает к вам на ноги ученная частиши робят за допомовой смартфоне в украинцы а еще часы отображающие с помощью жидкости время будьте с нами ровно через час включаемся